Будь причиной чьей-то улыбки, будь причиной счастливых дней, и по жизни дорогам зыбким стань тропинкою из камней. Стань опорой, держи покрепче руки близких тебе людей, ведь идти будет вместе легче по дороге земных скорбей. Будь причиной чьей-то удачи, будь причиной чьих-то побед, и попробуй прожить иначе, принеси в чью-то жизнь рассвет. Не скупись на добро и милость, и не прячь в рукаве хлеб. То, что щедро по водам пустилось, возвратится к тебе, как ответ. Будь причиной, не бойся растраты, а давать надо больше, чем брать. И поверь, все земные утраты будет небо тебе возмещать. Пусть потоком добро польется, много есть в закромах твоих, то, что Богом тебе дается, чтобы ты напоил других. Счастье в том, чтобы быть причиной чьей-то радости, чьей-то любви, и душа станет вмиг красивой, в темноте зажигая огни. Аминь.